Свидание. До свидания. Я так устала. Так, надо Элане пойти. Элана? Да. Может, фильм какой-то посмотрим? Я бы не отказалась. Пойдем. Ой, сейчас только за вкусняшками схожу. Хорошо. Давай. Дын-дын. Ой, это кто? Так. Дима, Саша, привет. Привет. Это вам. Спасибо. О, Дима, ты тоже? Я сейчас Элану позову. Элана! Элана! О, откуда у тебя цветы? Там Дима и Саша пришли. Вот что? Пойдем. Пойдем быстрее. Саша? Держи это тебе. Саша, спасибо. И тебе, Дима, спасибо. Да не за что, Ксюш. И тебе не за что. Пойдемте. А что вы хотели делать? Мы вообще-то голодные. Да вы что? Да, мы есть хотим. Ну, сейчас тогда занесем цветы, распакуемся и заварим вам чай. Элана, Ксюша, вы лучшие. Так, пойдем распаковывать. Так, что у тебя? У нее такая вот милая игрушка, она вообще очень прикольная. И цветы розовые, мои любимые. Это вообще... У меня мои тоже любимые и огромный утконос. Я их очень люблю, утконосов. Правда, не знаю, куда их поставить. У меня вообще вазы нет. Значит, вот так пока что. А у меня есть маленькая вазочка вот такая. Пойдем кормить их. Садитесь. Как успехи в вашей баскетбольной команде? Ну, вообще прикольно. Нормально. Так, ну мы недавно с Иланой суши делали. Будете? Да, конечно, будем. Давайте. А я не хочу. Я лучше свой кексик возьму. У тебя кексы есть? Так, нет, стоп, это мои. Я потом еще испеку. А сейчас пойдемте смотреть фильм. Пойдемте. Пацаны, вы идите, а мы сейчас возьмем вкусняшек. Окей. Хоп, хоп. Ладно, это так мило. Мне вообще очень понравились их подарки. Ой, да мне тоже. Так. А что они будут? Давай им мороженое возьмем. И ложку. Они же со мной будут есть. Да, наверное. Привет. Привет. Мы принесли вот такие вот вкусняшки. Так, вот так. Так, я принесла ложку и свой напиток. Так, где пульт? Саша, блин, ты на него сел, встань. Так, включаю. Что будем смотреть? Я пойду посмотрю, у меня там вроде бы пленки были. Так, где же они? Блин, что их нету? А вот они. Новый сериал вышел. Я принесла. Ставь. Поставила. Будем смотреть сериал. Спустя 40 минут. Они заснули. Пойдем. Я хочу кое-что сделать. Во-первых, выкинем это. А во-вторых, они ничего не съели. Даже мороженого. Ну хорошо, что мы хоть с тобой поели. Так. Выкидываем. Пойдем кое-что им сделаем. Я знаю, что ты хочешь. Я тоже знаю. Пойдем. Давай. Ты тоже об этом думаешь? И я тоже.
Так, давай в апельсин. Все, я все, пойдем. Мальчики, просыпаемся. Давай, все. Мы сделали апельсин, давай. Да, боже мой, что это? Боже, фу! Ой, ё-моё, что это? Девочки, вы что, совсем офигели? О, нам пора бежать. Бежим. Да блин, стойте. За два бежим. Все, хватит. Уже вечер настал. Вы у нас, что ли, остаетесь? Ну, мы думали, что да. Нет. Ну, вообще, у нас для вас сюрприз, да, Дима? Какой? Да блин, а ты что, не помнишь? А, помню. Так, девочки, одевайте свои самые лучшие наряды и выходите. Мы ждем вас на улице. Что? Ну ладно, давай так. У нас, в принципе, есть лучшие наряды. Иди, одевай, и я тоже. Потом посоветуемся. Так, интересно, что же надеть? Так. Так. Так, может вот это? Да, точно, одевай вот это. Или нет? Одену лучше вот это. Да, все, одевай вот это. Так, надо собрать рюкзак. Или нет, какую-то сумочку. Так. Нет, никакую не нашла. Ну ладно. Так, надо попросить, чтобы мне сумочка купил. Ладно, так. Телефон. Все. Вот мне чисто сумочку для телефона надо. Пойду умоюсь. Так. Какую же мне выбрать? Что же мне взять? Так. Ну, у меня, в принципе, только один самый лучший мой. Это такое вот платьишко. Мне оно очень идет. Так что пойду. Вау, это ты? Ну да, давай, пойдем тогда. Пойдем. Так, бежь. Мальчики. Вау, это очень красиво. Дураки, пойдемте. Пойдемте. Девочки, вы что, совсем уже? В смысле? На улице снег идет как бы. Ну пойдемте, все равно. Классно. Мы кайфуем. Так, здравствуйте, нам 4 билета. Да, вот. Спасибо, пойдем. Так, подождите. Я хочу очки. Пойду куплю. Стоять, я куплю. Какие? Вторые. Мне кажется, мне очень идет. О, Дима, идем, подожди. Да куда? Идем. Пойдем. Это очень смешно выглядит. Давай, переодевайся и пойдем. Я в этих очках плохо вижу, но я их сниму. Но всегда буду носить с собой. Пойдемте. Ой, очень прикольно. Тебе вам так идет обоим. Пойдемте. Куда вы нас ведете? Блин. Мы выиграем вам игрушку. Здравствуйте. Здравствуйте. А вы что, с девушками? Да, можете мне податься, пожалуйста? Нам нужна игрушка. Да, конечно, хорошо. Так, заново давайте. Так,
Так. Заполняем. Давай. Давай, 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 давай. Yes! Я победил. Ну, я победил. Ксюш, держи. Это так мило, спасибо. Теперь я. Так. Я еще раз хочу отыграться. Давай, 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 давай. Так, давайте. Так, давай, давай, давай. Да, есть, да у меня кнопка не нажималась. Держи, Илона. Ну, спасибо, это так мило. Пойдемте на аттракцион, пойдемте. Ксюш, положи, пожалуйста. Хорошо. Пойдемте на аттракцион. Так, подождите. Так, садитесь. Даму вперед. Блин, я боюсь кататься. Я буду с тобой. Илана? А что? А я с Сашей. Так. Давайте, 3, 2, 1, поехали.